Да. Рабочий день почався. Байдарки складаються. Ну що, тоді мої побажання як директора центру. Перш за все, щоб поход пройшов вдало, щоб по техніці безпечності безпеки не було ніяких порушень. Ну щоб вам портила погода. І щоб в поході вам було весело. вы получили великое удовольствие, чтобы, когда пришли, сказали, «Ох, я сейчас хочу пройти». В дорогу собирается турист, Берет рюкзак походный и палатку, Поход откроет в жизни чистый лист, И за порогом нет пути обратно, Горы, леса, равнины и реки. Все это манит всегда человека, И у костра под гитарный звон. Мы эту песню не раз запоем, И у костра под гитарный звон. Мы эту песню не раз запоем. Как трудно быть под проливным дождем Возявшей и продрогнувшей палатке Домашний житель нас не поймет Ведь он с душой своей играет в прятки Горы, леса, равнины и реки Все это манит всегда человек не раз запоем Но вся берутся верные друзья. Где крыша неба и стена из сосен в романтику влюбленные всегда мы с вами турист по праву носим Горы, леса... туда, царь батюшка. Ой, кого это вы дочь? Здрасте, царь батюшка. Заходили по вашей территории, нашли вот это на каком-то пляже гуляют какие-то две девочки без документов, без ничего. Кто вы такие? Откуда вы? Ну, тут недалеко, туда, далеко-далеко. Рассказывайте, что вы здесь делаете? Рыбу ловим. Чем? лаптем. И как вы здесь оказались? Лап. На чем? Значит, тебе вот так. Да, батюшка, хотят туристами вы стать. Вы хотите туристами стать, это так? Так да, точно. Так а что можно работать на байдарках? Весла на А в чем вы сберегаете свои речи? Жидко. И что вы туда складываете? Необходимые вещи. Конкретней. Ложка, мыска. <связь> и все? Парень. А еще? Кусочек хлебушка. На весь поход? И шапочка. Угу. Угу. Важно ну, разделить малюнок завдання на вашу уважність и кмітливість. Царь батюшка задасть питання, а ви відповідайте. Царь батюшка, задавай меня, питання хорошо, Вопрос номер раз. Сколько туристов живет в этом лагере? 4. Когда они сюда приехали? Сколько или несколько дней назад? сегодня или несколько дней назад? Сегодня. Следующий вопрос. Далеко ли от лагеря до ближайшего селения? Не, ну курка расходит, значит, не Молодцы! Откуда дует ветер? С севера или юга? Вот туда. <laughs> Кое-как вы с этим заданием справились. Слава <laughs> Богу. Нам интересно, что мальчик в синей курточке делает. Что То мы потом разберемся. А теперь основное задание. Слуга, объясни его суть. <laughs> а вам отдавать бумагу? Возьми. <laughs> Надо конечно, нашего царя взбодрить. Развеселить. Развеселить. Надо ему якось то танец танцевать Так, царь батюшка, как у тебя настроение? Поднялось? Не поднимайся, не По-моему <звы> <звы> По теплее. Какое <звы> <Это уже звы> <нужно. звы> батюшке нравится больше? Рассказываем Рассказывай мне, мой испанский коллега, про их танцы. Но напоследок вам надо произнести клятву туриста. Ого, какая! Какая есть! Мы, добровольные изгоды, погоджуемся на похид життя. Вступаючи до лав, любителів природи і туризму, стаючи частиною великої туристичної родини, наймені туристів-водників, перед лицем своїх однодумців урочисто обіцяємо і клянемося. честь туриста як свою. Не сумувати і не втрачати в голову. Не бути розповсюджувачем нудьві зеленої. Громче! Куля, <говори> ніколи ніде не кидати <говори> свої туристичні справи, підтримувати полум'я багаття наших сердець, любити сонце, воду, вітер, дощ, любити оберігати природу, як свою дощу. Поважати кожну букашку, піявку, жабку, рибку, не забруднювати річку, бо це твій шлях і твоя чаша, якої прийдеться ми. Зволожувати тіло. Клянемося, Пати мало, працювати багато, їсти, що прийдеться, ділитися останньою краплею води і шматком хліба, не залишати після себе гори сміття, посуд брудним не тримати. Клянемося, регулярно ходити в походи. Наставляти новеньких на шлях вірний і страхувати без зайвих слів. Дбати про берег своєї річки і туристів, що проходять мимо. Залучати здола, знову... туристів, <рістів> найкращих <рістів> кращих. <рістів> Допомагати товаришам у всьому. Клянемося. Бережно і любов'ю відноситися <ривіт> до байдарки, пересвітів, тримати чи все і носити <ривіт> на руках, як <ривіт> дорогоцінну <річ. ривіт> для, <ривіт> для нелостя. Свято поважати, закони туристичного братства, не перечити керівнику, поважати команди миттєво виконуючи їх. Памятати, ты скрис завжди и турист, клянемося. Поважати водяного батюшку и царя нашого, клянемося. Левей, подойдите поближе ко мне. Реквизитик. Ой, батюшка, заставили. Ой, вставайте, бедненький. Батюшка, вставайте его трона. Посвящаю вас, туристы. А <пока. pluralissions> them... Да. <vraiment> Посвящаю вас, туристы. Теперь вы члены клуба Байда. Принятые! Приняты. Да, поздравляем. Празднуй. Принятие вас right. в общество -m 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 туристов cooked, вам дарятся небольшие сувениры. Поздравляю вас За да, да, да. насгадку да, да, да. Супер ужин после посвящения Там для меня горит очаг Как вечный знак Забытых истин Мне для него последний шаг и этот шаг длиннее жизни. Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, Куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом, мой друг всегда иди, иди дорогою добра, иди за солнцем следом, хоть этот путь не ведом. Иди, мой друг, всегда иди, иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Ныч, когда судьба себя ведет, не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо, Спеши к нему, всегда иди дорога, добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорога, добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра Ты прочь они соблазны, у закон негласный Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра Ты прочь они соблазны, у свой закон негласный Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра соблазны, у свой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою, добра ты прочь, дай. Соблазны, у свой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою, добра. Да я никогда не встречал в Африке рассвет И не видел там пожар, что час ночной Но точно да, я на земле самый яркий свет Свет, который дарит всем сильный доступ мой. Тиров нету, по которым нам бродить по свету. Знаю, есть неизвестная широта и широк. Где нас дружба чудесная, непременно среедем. И узнаем мы тогда, что смело каждый брался за большое дело. А места, в которых мы бывали, Люди в картах мира отмечали. Кто бывал в экспедиции, Тот поет этот гимн. И его по традиции Мы считаем своим. Потому что мы народ бродячий, Потому что нам нельзя иначе Потому что нам нельзя без песен Потому что мир без песен тесен Пока не знаю, где встретиться Нам придется с тобой Глобус крутится, вертится Словно шар голубой И мелькают города и страны Параллели и меридианы По нам Шановний товариш адмірал, команда наша, мечелі, сіми чоловік з походу прийшла. Дозвольте мені привітати всіх з завершення походу. Побажати вам, щоб отой добрий, хороший настрій, який ви здобули в цьому поході, продовжує супроводжувати вас на протязі року. Щоб ви за цим натенням готувалися до слідуючих походів і на нових маршрутах. А зараз дозвольте по традиції туристичній зустріти вас водичкою, бо вода в поході завжди, хоч її багато, але не хватає. Ну і хлібом, ну не сіллю, а солоденьким. Спасибо. Так що будьте вам! Дякую! візьми. То за вгоску? За ввозкувати. Вражения замечательное, поход удался, команда была очень слаженная, погодные условия замечательные в том плане, что был и дождь, и ветер, и солнце, все, как говорится, приятности этого похода. Ну и единственное, к сожалению, что мало. Если бы это было все побольше, то было бы значительно интереснее. Рик, поход у нас проходы с территории ну с Кияшок до села Заможня. В цьому році ми перший раз рішили пройти свій поход проти течії, потім вернуться. Ну, Всім дуже я думаю, сподобався цей поход. Було надзвичайно ну, в перший раз дуже важко проти течії йти. Взагалі команда була дуже весела, дуже гармонійна, дуже відповідальна. Ну, всі відповідально до походу віднеслися. Ну, а так взагалі. Все пройшло як найкраще. Супер. П'ятий сезон, ювілейний. Андрій Едуардович, я це ми вже п'ятий, решта третій, другий раз. Новачки, але з байдарками вони були знайомі. Пройшла традиційно посвята. Незважаючи на те, що половина маршруту йшло проти течії, справилися з завданням. Назад було значно легше, майже не прикладаючи великих зусиль. Все добре, все добре. І дощ нам не завадив, і сонце не мішало, нічого. Все добре, туристичний клуб. Байда на маршруті. Цей поход я вже другий раз іду, мені дуже він сподобався. Вся, в поході мені дуже подобається. Я піщев, ходив в, ці, в такі походи. А які складнощ були в цьому поході для тебе особисто? Не yeah, знаю, oh. Короткий. <похід> Короткий похід, хотілося б більше. Це у нас перший, перший ювілейний поход, це 5 років да, нашої організації, яка називається Клуб Байда. Да? А я дуже як ну, людина, яка Започаткувала цю ідею там, при підтримці Антоніни Івановни, значить, і ми закупили байдарки і все. У цьому році е службові особисті справи не дали мені піти в поход, але вони пройшли нормально в поході, отримали задоволення. Тобто я можу з полегкістю сказати, що е це є кому передати свій досвід. Допустимо, всі більшість з них вже по 4-5 походи пройшла. Тобто вони вже можуть самостійно брати своїх дітей, передавати майбутнім внукам. Все це вже може проходити вже без моєї участі. Так що я дуже радий, що моє захоплення колись 40 років назад, передалося і втілося в життя. Я в цьому році вперше взяла участь в такому поході. Мені дуже сподобалося, не віриться, що ми повернулися. О, ну, мало, хотілося б іще. ще. Кожен день був по-різному. Погода була теж різна, ну, наскільки цікаво було дуже. Дійсно, ми перший раз пішли в цьому році. Погода у нас, звісно, і дощ, і сонце було, під дощом було цікаво. Вода тепла, тепла, хлещить. заливает. До родника аж ходили, воды набрали с родника тоже. Там ноги аж сводит, холодная была вода. Ну, в общем, все было интересно. Кашу ели, картошку пекли. В общем, все было хорошо, замечательно. Залишилося еще от зайчика, и мы вас запрошуємо на туристичный бутерброд. Товарищи, группа туристов, я вас вітаю с пятым ювелейным походом. Я дуже радий, що ви його прийшли. Прийшли його вдало, нормально, без сара. це саме основне. І як я вже говорив, мені б дуже хотілося бачити на вас і на більш складних маршрутах по всій Україні, ані то й по всьому світі. Виховуйте саме на походах, виховуйте своїх діток на цих походах, а в майбутньому і внуків. Живіть довго, щасливо, до нових маршрутів. І, і все, дружно взяли. Ха! желтой, Ты обнимаешь нежно, Струна осколком эха Пронзит высь, Качнется купол неба, Большой звездно снежный, Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались, Качнется купол неба, Большой звездно снежный здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката, костер между всем пляшет. И что грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами и песнями ты каждый вдох напомни, Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, Большой и звездно снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались, Как от заката костер меж сосен пляж. Ты что, грустишь, бродяга? А ну-ка. сегодня собрались, И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, Чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями Мы каждый вдох наполним Как здорово, что все мы здесь Сегодня собрались Мечтами их и песнями Мы каждый вдох наполним Как здорово, что все мы здесь Сегодня собрались Говоришь, чтоб остался я, что по пять не скитался я, что по восходы с закатами наблюдал из окна, а мне б дороги далекие, и маршруты нелегкие, да и песня в дороге мне, словно воздух нужна, чтобы жить километрами, а не квадратными метрами. Холод, дождь, машкара, жара Не такой уж пустяк, что пустать от усталости А не от собственной старости И грустить об оставшихся О себе не грустя Пусть лесною Венерою Пихта лапкой по нервам бьет Не на выставках на небе Изучать калера, и чтоб таежные запахи, а не комнаты затхлые, и не жизнь в кабаках рукав прожигать у костра, а ты твердишь, чтоб остался я, чтоб опять не скитался я, чтоб восходы с закатами наблюдал из окна, а мне б дороги далёкие. И маршруты нелегкие, да и песня в дороге мне, словно воздух нужна.